думал, что ты как положишь. Ты прошел? Да, детка, я прошел. Я тебя ненавижу. Ты шлич. Лежи. Только начинай рассказывать о том, что мы будем себя пробовать, а ты... А я буду плохо себя вести. Он будет сегодня с плохим слезериком. Ну, можешь меня не бить, пожалуйста? Ну, Извини, ну просто очень хотелось погребить. Я Мне понимаю, кажется, но в что- этом-то суть, чтобы ты горела. Давай, пусть ты будет твое первое место.